Из семи программ, которые были приняты и утверждены, и нашли свое отображение в законе о фермерском хозяйстве и постановлении кабинета министров, направленные на помощь как возмездные, так и безвозмездные программы по возмещению, пока не финансируются исключительно из-за отсутствия средств государственных бюджета. 13 год предусмотрено на, наше отделение для фермера Николаевщины 1 миллион 518 тысяч рублей по программе кредитования. Кредитование со сроком возврата кредита до 5 лет в зависимости от статуса фермерского хозяйства. То бишь есть новоспорные фермерские государства, они имеют определенные приоритеты, а именно срок возврата финансовой помощи начинается с третьего года. Объявление в газете о начале приема документов мы давали в Южной Правде. 15 дней законодатель отвел нам срок на принятие документов, после чего заседала комиссия региональная. Было подано 13 документов, 13 фермерских хозяйств. Документы были изучены комиссией и принято решение о передаче материалов для принятия окончательного решения уже до комиссии конкурсной Киевской, а именно в Госфонде. Комиссия обещает прозаседать в понедельник, и тогда мы уже узнаем резолюцию, а именно какие фермерские хозяйства получили право получить финансовую помощь. Если быть